Знаменитого комсомольца сегодня вспоминают подводники и кораблестроители. 25 лет назад, в этот день, в Норвежском море произошла трагедия. В результате пожара затонула одна из лучших подводных лодок того времени. 42 моряка из этого плавания домой не вернулись. Комсомолец остался тем боевым кораблем, мировые рекорды которого до сих пор не смогла повторить ни одна субмарина мира. Комсомолец – последняя атомная подлодка, которую устроил Александр Васильевич Лагунов. После гибели корабля ветеран Севмаша ушел с завода. Его бригада прорабатывала систему всплытия и дизель-генератор. В плавании на комсомольце Александр Васильевич ходил всего один раз. В трагедии, считает ветеран, виновата неподготовленность второго экипажа. Ну, в то время, конечно, же, они могли поверить такую вершину. Настолько надежная лодка была, только все было прочно сделано. И, и мореходность была хорошая. И всех отношениях вроде было надежно. Но, как говорится, нашлось слабое место. <music> Сегодня на Ягринском мемориале почтили память погибших моряков. Ровно 25 лет назад в Норвежском море затонула атомная подводная лодка «Комсомолец». 7 апреля 1989 года корабль возвращался из очередного автономного похода. В седьмом отсеке возник пожар. Затем локальные возгорания произошли в других отсеках. В 17 часов 18 минут подводная лодка пошла ко дну. Тогда погибло 42 моряка. Лишь 27 вернулись. Я, как сейчас, вижу командира Женя Иванова. Мы примерно ровесники по возрасту. Я помню его перед походом, какой-то очередной доклад был у командующего. Ну, и он докладывал, видимо, свою готовность к походу или результат выполнения каких-то своих задач. Это был интересный, спокойный, вразумительный, толковый человек. И сегодня я его просто вижу. Чем дальше, тем явнее вижу, что он такой вот молодой и остался. Поднять ее сейчас уже практически наверное, невозможно, потому что там такой грунт, уже туда было проблематично ее поднять. А сейчас тем более, тем более, что там оружие трогать нельзя, там две торпеды с ядерными боеголовками. Их трогать нельзя и опасно. Все теперь уже навечно похороненная. На тот момент атомная подводная лодка «Комсомолец» была самой современной. Ее прочному титановому корпусу не было аналогов в мире. Максимальная глубина погружения – больше километра. Это абсолютный рекорд. Низкий им поклон, вечная им память. Не скажет ни камень, ни крест делегли во славу русского флота. Но вот широта и долгота нам известны, место нам известно. А ни камень, ни крест действительно не скажут, где эти люди. Марина Хохлова, Денис Богданов, Вестник, Северодвинска.